Так, здравствуйте. Смотрите, на Toyota Wish получается первое поколение. Трапеция у меня получается заскрипела, и даже на неровностях она стучала. И вот смазал. Я сейчас уберу все лишнее. Получается, покажу, как она снимается. Вот так вот раз. И отщелкивается. Вот смотрите, я снял ее, получается, да? Вот видите, смотрите. Сухая получается. Пыльничек еще вроде живой. Сейчас я смажу побогаче. Побогаче смажу. Лишнее я все потом она выдавит сама. Уберу. Ну, вот так вот забью и сюда маленечко. Вот. Сейчас поближе покажу. Такая вот картина получилась. И обратно ее очень просто. Сейчас. И обратно ее просто все. Лишнее мы уберем. Оно тут незачем. Ну и осталось у меня там с одной стороны вот здесь сделать точно так же. Все соберу, обратно поставлю. Вот снял жабо. Сейчас туда поставлю все это дело и прокачусь, проверю.